Привет! Вы на канале Супер Даша. Сегодня мы будем из такого пластилина лепить такую же эту чашку. Сейчас все это смешиваю. Это делаю вот так. Теперь делаю это. Тут делаю маленькую дырочку. И прицепляю вот сюда. Вот это у нас. Такой. Теперь делаю крышку. Беру побольше пластилина. Делаю вот так. У нас получилось вот такое. Кому понравилось видео, поставь лайк и подписывайся на мой канал. Всем пока-пока, до новых встреч!